А вот и праздник на душе. Метет метель, и мысли кружит, заботливо болтает ночь и прогоняет мысли прочь. Вот так и я брожу один среди берез и стройных сосен. Брожу по жизни господин, она слугою быть не просит. Она одна судьба, жена, подруга и сестрица. И постоянная борьба встречать, уйти и не проститься. Набросить тень на зеркала, на отражение простое, и все проклятые устои собьются в мертвые тела. Тела убогих и святых, убитых горем и счастливых, забытых Богом и гонимых, и голосистых, и немых. И все же свет в конце пути находит сон, а пробуждение приводит к бурному веселью, и отступления не найти. Но как томит круговорот, все постоянное кружение и праздных будней повторения, а гостья плачет у ворот, стучит и просится в объятия, открыть и броситься на снег. И так, заканчивая бег, сорвать с нее земное платье. И думать только об одном, что жизнь — нелепая утрата и неумеренная плата в ночи любовью и вином. И повторение картин, и утомленное видение, свечи полночное горение, и одинокое прости. Дитя во времени, в слезах, в садах запущенное лето, и обделенное, раздетое лишь мучение в глазах. Закончен путь, а провидение считает ласковые дни, горят торжественно огни в пустом и мрачном заведении. Душа нетленна и проста, неугомонна и счастлива, воображение красиво, но только ранит красота. И давит мысленный поток, как горный, как поток небесный. Душе невыносимо тесно, она как царственный венок, венок, сплетенный до века. И нежен он, и недоступен, как эдельвейс, а на уступе не тронет грубая рука.